Всем привет! Сегодня я расскажу о модах на Medieval 2 Total War, которые сразу увлекают игрока и в них хочется играть, не отрываясь. Начну с фэнтези модов. Первый мод – Skyrim Total War, мод по древним свиткам. Есть две кампании, ранняя и поздняя. В кампаниях представлено 18 фракций. Действие кампании происходит на полной карте Тамриэля. Переработаны и добавлены здания для строительства, модельки городов на стратегической карте и боевые юниты. Все соответствует лору. Например, Вайтран на карте выглядит как Вайтран. В нем можно построить небесную кузницу и зал соратников, нанять обычных стражников, соратников и по мере улучшения казарм воинов в пластинчатых доспехах. Если построить отделение гильдии магов, то можно нанять магов. Фоновая музыка, озвучка генералов и скрипты создают хорошую атмосферу. Есть скрипты на легендарные армии. Например, если я захвачу форт Стражи Рассвета, то на следующий ход рядом с замком появится армия Стражей Рассвета. В версии мода 2.0 простая установка, хорошая атмосфера, нет вылетов и багов. Все соответствует вселенной. Минусов мода я не увидел. Второй мод – Warcraft Total War. Warcraft Total War базируется на мире Warcraft от Blizzard Entertainment. Проект охватывает события Warcraft 3 Царство Хаоса и Warcraft 3 Ледяной Трон. Имеет большую карту, содержащую десятки знаковых провинций, а также фракции, очень отличные друг от друга, такие как Плеть, Орда и Пылающий Легион. Множество юнитов и героев, необходимых для любого опыта Warcraft. В моде одна основная кампания, представлена 20 фракциями. И дополнительная кампания «Война за Ледяной Трон». Добавляются 3 фракции. Отрекшиеся, Эльфы Крови и Алый Орден. Битвы красочные, большое разнообразие юнитов. Правда, как по мне, они сильно яркие и немного режут глаз. Есть небольшие недоработки, но мод хорошо справляется со своей задачей – погрузить игрока во вселенную Warcraft. У данного мода немного замудренная установка и могут быть вылеты. Третий мод – Westeros Total War. Мод по сериалу «Войны престолов». Одна основная кампания представлена 15 фракциями. Все иконки полководцев взяты из сериала. Сразу понятно, кто есть кто. Много сюжетных скриптов. Я один из немногих, кто вообще не смотрел этот сериал. Но в данном моде мне стало интересно решать судьбу героев сериала. Простая установка мода, много вставок из фильма, что хорошо погружает в историю. Все юниты соответствуют по внешнему виду тем, что есть в сериале. То, что в бой добавили драконов, это хорошо. И фигурки нормальные, но они вообще без анимаций. Дракон замер и стреляет дыханием как танк. В бою он очень мощный, как артиллерия, но смотрится немного нелепо. Четвертый мод – Третья эра. Мод по вселенной «Властелин колец». Одна основная кампания представлена 13 фракциями. Есть и вторая кампания, сюжетная, но она недоделана, и при ее выборе сразу поражение. Сама стратегическая карта охватывает все Средиземье, все деревни на одно лицо. Только города с особой архитектурой выделяются, и над их модельками работали. Боевые юниты все реализованы хорошо. Орки похожи на орков, а эльфы на эльфов. Олокхаи медлительны и неуклюжи, хотя я по фильмам запомнил этих ребят довольно резвыми. Маги убивают всех, кто пойдет на них в лоб. Красивые фигурки, Балрога и Саурона, но большое но. На Саурона можно только смотреть. Если он в компании, то автобой. Посмотреть, как он крушит солдат, не получится, так как при его участии происходит краш игры. Сам мод устарел. Из плюсов простая установка, много сабмодов и пользовательских патчей, которые исправляют вылеты. Самые популярные сабмоды это Divide and Conquer, Третья эра Reforged, неофициальный патч и еще много других. Все они что-то берут друг у друга. Пятый мод Warhammer Total War. Мод по вселенной Warhammer. И да, высший он до Total War Warhammer 1 и Warhammer 2. Все расы присутствуют, большое разнообразие юнитов и монстров. Я с сеттингом не знаком и растерялся. Например, куча фанатиков на все цвета радуги. И в чем разница? Без понятия. Ну и прозрачные камни в бою. Но это можно даже не заметить. А так, хорошо проработанный мод. С одной кампанией, в которой 26 фракций. И если ваш комп не тянет Total War Warhammer, или тянет, но хочется еще чего-то, но не знаете чего, то советую попробовать этот мод. Шестой мод Terra. Не сильно известный мод, не по какой-то известной вселенной. Я включил в этот список, потому что он меня подкупил модельками римских солдат. Они мне очень понравились. Ну и еще хаотичным миром. Фракции несовместимы и из разных миров. Но интересно посмотреть, как римский легионер будет сражаться с Урукхай из «Властелина колец», с пиратами с огнестрелом или индейцами на динозаврах. Установка простая, вылетов нет. Перейдем к историческим модам. Начнем со всем известной Silent Steel. Стратегическая карта соответствует ванильной. Можно выбрать раннюю или позднюю кампанию. Много переработано и добавлено. Более сложный ИИ. Можно настроить мод на нужные вам условия. Значительно лучше на ванильном Medieval 2. Новые фракции, новые юниты, здания, модельки городов. Из минусов установка мода и ультификация немного проблемны. Могут быть вылеты. Много сделано.
но недоработки тоже заметны. Например, я начал играть за Русь, и сразу бросается в глаза, что модельки агентов на стратегической карте не переделаны, и их иконки тоже. Например, священник Руси выглядит как католический, города тоже на манер западных, и это только самый заметный недочет. Сам мод версии 6.4 и обещанной версии 7.0 еще в 2010 году так и не вышел. Но из этого исходит и плюс, так как люди решили сами доделать мод, и на версии 6.4 есть много сабмодов. Второй мод – это булатная сталь, 1.5 финал. В самом начале своего развития мод брал за основу мод Silent Steel, но мод все обновлялся и совершенствовался. И теперь мод весом в 37 гигов – это уже почти новая игра. Все переработано и улучшено. Очень много добавлений и улучшений во всех направлениях. Я о чем-то и не думал, а что-то считал нелогичным, играя в ванилу. Но утешал себя. Это же игра, тут не может быть все как по-настоящему. Но этот мод изменил мое мнение в лучшую сторону. И что главное, такой тяжелый мод не вылетает и не тормозит. Сам мод на русском, установка проста. Я начал пробную кампанию, и мне все так понравилось, ощущение, что все продумано, сделано как надо. Сразу появилось желание играть, пока не пройду всю кампанию и не увижу все нюансы мода. Третий мод – Огнем и Мечом 2. В игре несколько компаний. Глобальная компания, компания, посвященная Восточной Европе, и компания, посвященная Западной Европе. При переходе между компаниями могут быть вылеты. На стратегической карте реализован ряд скриптовых событий. Стратегические города снабжены гарнизонным скриптом. Их не получится взять с наскока, небольшим отрядом. Практически каждый год появляются скриптовые армии крымских татар. Так отображены татарские набеги. На Украине происходит восстание казаков. Само действие моды перенесено в новую эпоху. Юниты подверглись капитальной конверсии. Ванильных почти не осталось. И качество новых юнитов выше всех похвал. Не говоря уже об исторической достоверности. Историчность – сильная сторона этого проекта. 17 век – это время, когда огнестрельное оружие уже играло решающую роль на поле боя, основательно потеснив стальные доспехи. Так что основные действующие юниты этого мода – это пехота с огнестрельным оружием, тяжелое орудие и кавалерия. Вот и конец. Закончились все моды. А если кто-то после просмотра всех модов из списка возмущен, мол, а где же мой любимый мод? Да, согласен, что мой список неполный. Я исключил моды без русификатора, моды с критическими ошибками и частыми вылетами, недоделанные моды, перспективные моды, которые в разработке, но они еще в самом начале своего пути, и моды, в которые я играл через силу. Для этого обзора я скачивал и играл в популярные моды. Не были те, про которые говорят, что они хорошие, но я с трудом смог проиграть в них час максимум. Может, они и хороши, но мое мнение отличается. И обозревать то, что мне не нравится, я не хочу. Почему я так мало рассказал о каждом моде? По сути, почти ничего и не рассказал. Сказал, что моды есть и они хороши. Если все рассказать в одном видео, это будет очень много. Поэтому после этого видео выйдет еще видео о каждом моде. Там расскажу о самом моде подробно, о сабмодах, о проблемах и как их решить, ну и установка самого мода. А на сегодня все. Всем спасибо за просмотр.